Приемник ATS-25 с прошивкой H-Radio имеет всего два органа управления – это энкодер и сенсорный экран. Энкодер вращается как по часовой стрелке, так и в обратном направлении, без ограничения. У энкодера также имеется кнопка. Возможно произвести однократное, двойное или тройное короткое нажатие, либо длительное. Управление с помощью экрана осуществляется короткими или длительными нажатиями, а также сдвигом по экрану. Рассмотрим, что умеет прошивка H-Radio. При включении приемника отображается текущая версия прошивки, а также обнаруженные компоненты. Если нажать на экран и удерживать, то откроется возможность работы с файлами до запуска приемника. Если здесь нажать и удерживать экран снова, то запустится калибровка экрана. Откалибруйте ваш экран, нажимая на точку, указанную зеленой стрелкой. Главный экран содержит строку состояния основных настроек приемника, экран частоты ВФО, где также размещены дополнительная информация, например, текущая дата и время. Ниже расположены S-метр, регулятор громкости, кнопка индикатора управления Wi-Fi, нажатие на которую включает и выключает подключение к интернету, и индикатор заряда батареи. Длительное нажатие на частоту ВФО меняет местами настройки ВФО-А и ВФО-Б. Кнопка «Хам» отображает список радиолюбительских диапазонов. Выбор необходимого диапазона осуществляется нажатием соответствующей кнопки. Здесь также присутствует кнопка аппаратного переключения антенных входов. Включим диапазон 40 метров. Для радиолюбительских диапазонов возможно изменение частоты с шагом 1 кГц, 100 Гц или 10 Гц. Для выбора шага нажмите соответствующую цифру на частоте. С левой стороны расположен индикатор прохождения радиоволн на выбранном диапазоне. Точная подстройка осуществляется с помощью генератора БФО. При выборе соответствующей кнопки отобразится частота генератора БФО, при этом основная частота ВФО будет отображаться справа. Вы можете установить шаг изменения частоты БФО с помощью этой кнопки. Текущий шаг отображен в строке состояния. В некоторых режимах кнопки могут быть заблокированы. Например, кнопка выбора модуляции при включенном диапазоне FM. При этом кнопка будет отображаться серым цветом. Кнопка «Мод» выводит список видов модуляции. Текущая модуляция отображается нажатой кнопкой. Для режима DJ доступен дополнительный список цифровых видов связи. Выход можно произвести без изменения, нажав на частоту. Эта кнопка включает автоматическую регулировку уровня принимаемого сигнала. В строке состояния имеется соответствующий индикатор. Эта кнопка позволяет настроить аттенюатор. Произведите настройку с помощью энкодера. Текущий уровень будет отображаться в строке состояния. Кнопка Band выводит список вещательных диапазонов. Здесь также имеется переключатель антенны. Кнопка Step отображает доступные значения шага настройки. Список меняется в зависимости от выбранного диапазона и вида модуляции. Здесь вы можете набрать нужную частоту вручную. Для этого есть кнопки цифр и точка. Набранная частота отображается здесь. Вы можете очистить это поле или удалить последнюю набранную цифру. После ввода нажмите кнопку «Ок», а для выхода без изменений «Cancel». Эта кнопка позволяет изменить ширину полосы пропускания. Для каждого вида модуляции будет свой список фильтров. Также на первом экране расположены кнопки приглушения звука и регулировки громкости. Управление громкостью осуществляется с помощью энкодера. Нажатие на энкодер или значение громкости на экране включает управление шумоподавителем.
Отрегулируйте его с помощью энкодера и нажмите кнопку Vol для выхода из режима управления громкостью. Перейдем на второй экран. Нажатие на S-метр меняет его внешний вид. Для приемника с декодером доступно отображение аудиоспектра в виде водопада или гистограммы. Нажатие на индикатор заряда батареи меняет отображение в процентах или вольтах. Здесь присутствуют кнопки поиска станции вверх и вниз по частоте. При нахождении станции поиск автоматически прекратится. Вы можете отрегулировать яркость экрана. При этом вместо индикатора громкости отобразится индикатор яркости. Кнопка RDS отвечает за отображение цифровых данных вещательной станции FM. При выключении вместо строки RDS отображается текущее состояние принимаемого сигнала. Кнопка FM включает режим, в котором можно переключаться между ранее сохраненными в памяти станциями FM вещательного диапазона. Переключение между станциями происходит с помощью энкодера. Кнопка CB включает прием гражданского диапазона связи. Здесь можно переключить модуляцию или регулировку БФО длительным нажатием. В строке состояния отображается его текущее значение. Нажатие на частоту канала меняет сетку с пятерок на нули и обратно. Нажмите здесь для изменения сетки. Этот режим содержит все существующие сетки гражданского диапазона. Нажмите «Инфо», чтобы посмотреть дополнительную информацию о прошивке, настройках радиомодуля, условиях приема на КВ-диапазонах, если ваш приемник подключен к интернету, границах диапазонов с приоритетным видом модуляции, список разработчиков, информацию о компонентах и производителе приемников. Листайте страницы с помощью энкодера. Пройдемся по настройкам. Для сохранения изменений используйте кнопку Save, а для установки значений по умолчанию нажмите Reset. Настройте подключение к Wi-Fi точке доступа. Текущее подключение будет отображаться зеленым. Справа расположена полоса прокрутки списка обнаруженных точек доступа. Используйте энкодер для прокрутки. Выберите точку доступа кнопкой Set или нажатием на экране. Введите пароль. Набор символов клавиатуры меняется этими кнопками. Чтобы удалить последний введенный символ, нажмите эту кнопку. После ввода пароля нажмите ОК. Для выхода без сохранения пароля нажмите Escape. Чтобы обновить список точек доступа, нажмите Scan. Эта кнопка отобразит список сохраненных точек доступа. Можно выбрать и удалить ненужные точки доступа. Включите или выключите встроенный модуль Wi-Fi. По окончании настройки нажмите Exit. На первой странице настроек выберите ваш регион на карте. Начало вещательного диапазона FM. Укажите «Сохранять ли шаг настройки» для каждого диапазона отдельно. Отображение типа программы RDS в североамериканском стандарте. На следующей странице настройте внешний вид индикатора частоты, подсветку погашенных сегментов цифр или выделение цветом. Если для точной настройки используется генератор БФО, установите формат часов и выберите ваш язык. Далее установите отображение S-метра в виде стрелочного прибора, отображение аудиоспектра вместо S-метра и отображение заряда батареи в вольтах. Для приемника с 4-дюймовым дисплеем здесь будут доступны дополнительные настройки персонализации. На следующей странице доступны настройки дисплея. Включите или выключите экранную заставку. Укажите, выключать ли подсветку дисплея по истечении времени бездействия, а также временной интервал до включения заставки. При изменении опции она будет подсвечена красным. При необходимости поверните дисплей. Следующая страница содержит настройки сканера диапазона. Минимальный и максимальный масштаб графика сканера.
а также включение автоматического подбора масштаба в зависимости от выбранного диапазона. Включение следующей опции отображает псевдореальный график при паузах сканирования. Точность сканирования увеличивает время прохода, но строит более точный график. Эта опция позволяет сканировать радиолюбительский диапазон с использованием амплитудной модуляции вместо однополосной. Настройте фильтрацию списка ячеек памяти. Показатели «Нет» не привязанные к городам станции. Показать все станции, привязанные к любым городам, а также показать в списке станции только из текущего диапазона. На следующих двух страницах производится настройка масштаба ретро-шкалы для каждого диапазона. Далее следуют настройки устройства в зависимости от конструкции вашего приемника. Включение индикатора заряда батареи, если в вашем приемнике есть соответствующая схема. Индикация подключения зарядного устройства. Вывод предупреждений на экране в случае выхода напряжения батареи за допустимые пределы и включение звуковых сигналов при нажатии кнопок или выборе функций. Включение обратного направления энкодера. Переключите эту опцию, если при вращении вашего энкодера за один щелчок проскакивают два значения. А если имеется автоматический переключатель антенны, вы также можете включить его, либо выбрать антенну вручную. Включите декодер азбуки Морзе или цифровых сигналов, если он присутствует в схеме вашего приемника. Если нужно, разрешите отправку данных декодирования на COM-порт. Включите сглаживание изображения для декодера MiniFax. На следующей странице расположились настройки Wi-Fi. Здесь можно увидеть IP-адрес приемника, включить или выключить модуль Wi-Fi, включить встроенную точку доступа для подключения к приемнику напрямую с мобильного устройства или ноутбука, выбрать точку доступа для подключения к интернет и включить сторожевой таймер, который перезапустит модуль Wi-Fi в случае отсутствия подключения к интернету. На этой странице можно восстановить ранее сохраненную конфигурацию настроек или сохранить текущую, сбросить настройки до заводских. Также вы можете сделать это, зажав энкодер при включении приемника. Здесь можно отвязать лицензионный ключ от устройства. Это может потребоваться, если вы хотите использовать ключ на другом приемнике. Также на этой странице отображается строка о наличии обновления. Используйте для перехода между страницами энкодер или кнопки. Если настройки были изменены, то при выходе необходимо указать, сохранять ли их. Прошивка позволяет сохранить неограниченное количество станций и местоположений. Зайти в банк памяти можно с помощью кнопки «Мемо». Список сохраненных станций для текущего местоположения пролистывается энкодером. Нажмите эту кнопку для редактирования списка. Кнопка ADD добавляет текущие настройки частоты диапазона и вида модуляции в новую ячейку памяти. Выбранную ячейку можно удалить, нажав кнопку Del. Далее потребуется подтвердить действие. Доступно редактирование выбранной ячейки. Измените имя станции. Используйте эти кнопки для переключения набора символов. Кнопку Escape, чтобы отменить изменения, или кнопку ОК для продолжения редактирования. При этом индикатор привязки к местоположению будет мигать. Он может принимать следующие значения: привязка к текущему местоположению, ко всем городам, либо ни к одному. Выберите энкодером и нажмите кнопку ОК. Для выхода без изменений нажмите Cancel. Выбранную ячейку памяти можно установить в ВФО. Используйте кнопку Set или нажмите на ячейку. Под частотой указано текущее местоположение. Чтобы выбрать другое или отредактировать список местоположений, нажмите City.
В списке отображается количество сохраненных станций для выбранного местоположения и часовой пояс. Нажмите эту кнопку для редактирования списка. Здесь можно добавить новое местоположение или удалить текущее, нажав кнопку «Del» и подтвердив действие. Нажмите эту кнопку для редактирования имени местоположения. По окончанию ввода нажмите «Ок». При этом будет доступно изменение часового пояса и соответствующее поле будет мигать. Используйте энкодер, а затем нажмите кнопку «Ок». Для выхода без изменений нажмите «Cancel». Кнопка FM отображает список FM-станций в памяти, привязанных к текущему местоположению. Кнопка «Scan» начинает сканирование FM-диапазона. При этом отображается текущая частота и количество найденных станций. Дождитесь окончания сканирования. Можно остановить сканирование без сохранения результатов. По окончании сканирования требуется подтвердить сохранение найденных станций в памяти с привязкой к текущему местоположению. В названии таких станций будет присутствовать имя текущего местоположения и порядковый номер. В дальнейшем будет возможно изменить название этих станций. В прошивке представлен режим отображения шкалы ретро-приемника, на которой отображаются сохраненные станции текущего местоположения. Масштаб шкалы можно изменить. Нажмите здесь и передвиньте указатель масштаба. Шкалу можно перемещать движением по экрану или энкодером. В верхней части отображается частота, индикатор громкости и диапазон, а также название текущего местоположения, сменяющиеся на часы и индикатор заряда батареи. Для регулировки громкости нажмите эту клавишу. Для приглушения звука индикатор громкости. Выберите диапазон. Диапазоны коротких волн разделены по условиям приема в различное время суток. При подключении к сети интернет здесь отображаются текущие условия приема. На шкале можно увидеть стандартные названия и границы КВ-диапазонов, а также разделение любительских диапазонов на участки различных видов работы. Эти данные хранятся в файле Label CSV. Загрузите его в приемник. Здесь также присутствует возможность выбрать местоположение или установить шаг настройки. Для любительских диапазонов можно изменить частоту генератора БФО. Текущая частота БФО отобразится вместо частоты приема. Отрегулируйте ее с помощью энкодера. Следующая функция позволяет найти все работающие станции в диапазоне, используя график сканирования. График строится в виде спектра сигнала в промежутке от начальной до конечной частоты. Внизу отображается шаг шкалы и текущий масштаб графика. Наверху отображены параметры сканирования, шаг настройки, вид модуляции и условия приема в позиции курсора. На любительских диапазонах также отображаются границы видов работы. Найденные станции отмечаются меткой. Нажмите паузу для остановки сканирования. Сканирование также останавливается при выборе позиции курсора на экране или вращении энкодера. Выберите шаг для перемещения курсора энкодера. Здесь можно изменить масштаб графика. Нажмите FreeQ для изменения масштаба по горизонтали. При этом изменятся границы сканируемого диапазона. Нажмите на график и удерживайте для автоматического подбора масштаба, чтобы показать на графике весь диапазон. Нажмите следующую кнопку для изменения масштаба по вертикали. Нажмите и удерживайте на графике для автоматического масштабирования. Следующая кнопка позволит изменить контрастность графика для лучшего отображения найденных станций. Для всех трех кнопок изменение масштаба происходит с помощью энкодера.
Для перемещения графика влево и вправо проведите по экрану от центра в край. Перемещение остановится при достижении границы диапазона. Для выхода с сохранением частоты в текущем положении курсора нажмите Exit. Для возврата к частоте до начала сканирования нажмите на индикатор частоты. Для управления можно использовать виртуальный энкодер вместо физического. Потяните снизу экрана, чтобы отобразились дополнительные кнопки. Экранный энкодер выполняет те же функции, что и физический. Перемещение влево и вправо, а также однократное, многократное и длительное нажатие кнопки энкодера. Потяните из середины экрана вниз, чтобы убрать виртуальный энкодер. Чтобы повернуть экран, нажмите энкодер и не отпуская нажмите на экран и удерживайте до поворота экрана на 90 градусов. Эта комбинация, так же как и виртуальный энкодер, доступна в любом режиме работы приемника. Прошивка также предназначена и для модификации приемника с экраном 480 на 320 точек. Так выглядит работа прошивки на большом экране. Функции декодирования работают при наличии аппаратного декодера, схема которого, а также другие доработки приемника вы найдете на нашем форуме forum.harduino.ru. Прошивка модифицируется с учетом изменений схемы приемника и для удобства пользователей. Последнюю версию прошивки, а также инструкции по установке, активации и использованию вы найдете на сайте harduino.ru.